туннельный мальчик, я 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 туннельный мальчик. Весь мир, вся планета, она связана туннелями. Да, и что? Так и есть, по факту. По факту, долбоёб, смейся. Смейся, шалопа, смейся. Все тупоры. Какая тебе разница, откуда Даша? Все равно Даша моя, понял, все. У, сука! Вот это я! Эта песня посвящается самому сильному человеку на Земле. Бесстрашный воин света, войны ветеринар, безногая ракета, как молния удар, как терминатор, впрочем, Шмышенко генерал, упал и был намочен, вставал и просыхал. Это я. Так давайте же погрузимся в туннель Шмышенко Валерия Альбертовича и найдем там туннельного мальчика. Но крыша сорвана была, и санитарка увезла. У деда что-то с головой, мерещатся туннели под землей. Ну, если ты так думаешь, то ты оставь при себе то, что ты думаешь там, понял? Если туннели ты не видел, то и сиди молча тогда. Дурачок ты, блядь, тебе лишь бы похекать, посмеяться. Смейся, смейся, дура. Блядь, через 20, как поумнеешь, тогда, блядь, может быть, не будешь такие вещи говорить. Вы все тут под туннелями сидите, все, каждый из вас, все, кто меня слышит. Под каждым из вас туннель. Под каждым абсолютно. И подо мной, и под вами туннели. Мы все находимся в таком месте, то есть мы на Земле. Но помимо нас есть еще другие живые существа. Понимаете? Они живут в другом месте, в туннелях. Туннели — это их мир. Это их отдельная, вот как, скажем, отдельная планета, да. Ну, планета — это планета. У них там свои города, свои дороги, то есть туннели. Они все связаны между собой по всей нашей планете, эти туннели. Сегодня человек зашел здесь в туннель, завтра вышел в Европе. Или наоборот, понял? Это все связано. Ладно, потом как-нибудь, может, ну, задашь конструктивный вопрос, я тебе отвечу по факту. Так толку говорить, смеяться дурачки будут, да. Борт номер 228, Шмых Airlines пилот. Всех пассажиров бросил, покинул самолет. В сторонке слабый пена, ведь в теле дикий дим. На битву против члена, с губой готов идти. Но маска сорвана была, и правда словно кал сплыла. Валера, он смотрит дачи мучия, ой, и лазит свой тоннель рукой. Открытым геем стать бы рад, Валера сделает оригинал. Это фэкт. Фэкт. Сука, дурак ты, это фэкт. Смеешься.
Смеешься, сука? Я тебе, блядь, посмеюсь, какой ник в чате. Валера, сделай каминг-аут. А вот это, сука, банк чучела. Долбоёбы, блядь. Не, ну, сильно, конечно, сделана концепция. Концепция, ну, есть, как бы. Ну, сука, брат. То есть, ну, ситуация, брат. Красивая музыка, талантливо сделана, прекрасное исполнение. Ну, я заметил, брат. То есть, было, брат. То есть, ну, я понимаю, что, типа... А что следовало ожидать, то что, сука, то когда правду начинаешь говорить, серьезную правду про туннель, они, сука, смеются во всех интернетах. Классно исполнил, классно сыграл. Молодец, ну, брат. Если бы ты сюда добавил вот эту хуйню, не добавлял бы там, допустим, да, вот этот брат, то вообще было все супер бы. Вот это здесь лишнее явно. А все остальное, ну, есть доля правды. Да, еще... Мне не понравилось тут кое-что другое. Вот сейчас скажу, что не понравилось. Вот это вот. Это что? Ну что это? Это бред. Ну, раз такое дело, сука, на следующем потоке Mammon Games. Все. Вот это, сука, тоже бред. А, нет, это по факту. Вот это вот здесь по факту, да. Вот это тоже по факту. Вот это по факту, да. Это по факту. Вот это по факту. Это по факту. По факту. Вот это бред. По факту. По факту. Это, ну, по факту. Ну, здесь полубред. Бред. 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 По факту. По факту. По факту. Бред. Бред. По факту. Бред. Бред. По факту. Да. Не, ну на самом деле красиво сделано, конечно, да. Есть оскорбление, которое мне не понравилось. Но однозначно сердечко за старание, круто.